Добрый день, уважаемые участники группы. Сегодня отправляем два мотоцикла по России, из которых диверсия F2 отправляем в город Йошкар-Ола и город Воронеж. Желающие могут зайти к нам в группу ВКонтакте и посмотреть транспортные накладные, где указаны номера клиентов. Каждый из вас может им позвонить, встретиться, пообщаться и убедиться, в каком состоянии они у нас получили мотоцикл. Отправляем транспортной компании ПЭК. Заключен официальный договор, пакуют, швартуют, отправляют. Желающие могут купить данную технику в кредит по одному паспорту в телефонном режиме. Подписание документов у вас в городе. Ехать к нам не обязательно. После подписания документов мы вам отправим мотоцикл по адресу. Доставка осуществляется по всей территории Российской Федерации. Заявки принимаются по бесплатной линии 8 800 789 42. Подпишите документы у себя в городе, и мы вам отправим мотоцикл по адресу. Регистрируйтесь на нашем официальном сайте motobaza.biz. Вступайте в нашу группу ВКонтакте, в Инстаграме, подписывайтесь на наш канал в Ютубе, и вы будете в курсе всех наших новых продаж, отправок по России и разгрузок из Европы. С уважением, Мотобаза.